Всем привет! Сегодня на ремонте стиральной машины LG с проблемой насоса. Насос, который качает воду, но нет качки. Вот этот вот. Будем менять его сейчас. Вот, ребята, этот насосик. Его снимать непросто, потому что он находится вот в этом углу. И чтобы добраться, нужно отстегнуть вот эту шлангу и потом только вытянуть насос. Но обязательно нужно закрыть модуль, потому что он тут находится, чтобы водичка в него не попала. Ну, сейчас буду снимать и ставить осколовский насосик такой новенький, потому что этот сильно гудит и пугает клиента, когда работает. Все, ребята, поменял я насос, машинка ожила, сливает тихонечко, все как положено.